сожалению, доктор-гинеколог, хирург-гинеколог, специалист по интимной пластике, которая должна была сегодня отвечать на ваши вопросы, не смогла прийти. Все, что смогу в интимной пластике, расскажу вам я. Вот. Поэтому, если на какие-то вопросы я не смогу ответить, я просто запишу эти вопросы, и в следующий раз специалист, возможно, вам ответит на эти вопросы сама. Вот, подключайтесь, друзья, потому что это новая услуга, новая процедура у нас в клинике. И вообще, насколько я знаю, насколько часто приходят вопросы к нам по соцсетям, приходят вопросы, можно ли делать такую пластику, не опасно ли это и так далее. Вот, эта процедура очень-очень востребована наших девушек. Вообще, что такое интимная пластика? Задавайте вопросы, друзья, буду очень рада ответить все, что я знаю. Что такое интимная пластика? Интимная пластика – это пластика половых органов. Как мы все знаем, половые органы у нас делятся на наружные и на внутренние органы. Так вот, пластика наружных половых органов называется лабиопластика, пластика половых губ. В каких случаях ее нужно будет провести? При разрывах, да, при, допустим, каких-то родовых травмах половых губ, при каких-то деформациях половых губ, вот тогда требуется эта операция лабиопластика. Операция гименопластика. Вот очень многие знакомы с этим таким термином. Гименопластика – это восстановление девственной плевы. Да? Очень часто бывает после изнасилования, с учетом нашего менталитета, да, очень часто требуется такая пластика. Вот, тоже очень востребованная операция. Еще одна операция, которую спрашивают очень часто наши пациенты, это вагинопластика или кольпарафия. То есть это уже внутренняя интимная пластика с целью уменьшения объема влагалища, ну, наверное, для улучшения каких-то сексуальных ощущений, для улучшения, для гармонии половой жизни, скажем так. Очень часто делают женщины после родов, да, ну и вообще сейчас в данное время делают даже не рожавшие женщины. Давайте я расскажу об интимной пластике еще кое-что. Как подготовиться к этой операции? Ну, так же, как ко всем гинекологическим операциям, я хотела сказать. Сдать мазки. Это также нужно будет пройти обследование у терапевта, сделать ЭКГ, сдать анализы крови, это общий анализ крови, ВИЧ-СПИД и так далее. Есть определенный стандартный набор анализов. Вот, и пройти кольпоскопию, то есть обследование шейки матки. Вот это обязательный объем анализов для операции интимной пластики. Вредная ли эта операция, можно ли рожать после интимной пластики? Такие вопросы тоже очень часто задают наши пациенты. Рожать можно, но можно только при помощи оперативного вмешательства. То есть, как говорится, кесарево сечение, да? То есть рожать естественным путем после внутренней пластики, вагинопластики нельзя. Еще часто задаваемый вопрос – период реабилитации. Период окончательного выздоровления, то есть когда можно будет начать уже жить половой жизнью, занимает где-то месяц. После операции идет под спинальным наркозом, либо под общим наркозом ингаляционным. То есть это серьезная операция, в которой нужна серьезная подготовка. Предварительно обязательно консультация специалиста по интимной пластике. Цены спрашивают, кстати, про цены, да, на интимную пластику. Цены на интимную пластику вообще в городе Бишкеке, да, от 15 тысяч и выше. Все зависит от сложности операции. Допустим, наружная пластика, лабиопластика от 15 тысяч, да, до 20-25 тысяч, в зависимости от центра. У нас в клинике 15 тысяч стоит лабиопластика, но тоже от сложности. Пластика внутренняя, вагинопластика или кольпарафия от 35 тысяч и выше, тоже в зависимости от сложности операции. Гименопластика от 10 тысяч и выше. Также спрашивают, через сколько после родов можно будет делать эту операцию. Через полгода после родов. То есть можно будет уже делать данную операцию. Вот не опасна ли операция? Ну, как бы все операции опасны, не бывает безопасной операции. Но если правильно подготовиться, если пройти консультацию, если со здоровьем все в порядке и правильно сделана операция, я думаю, что такого вот какой-то угрозы для здоровья в будущем она не представляет. Есть еще вопросы? Тут спрашивают по теме, сколько не надо быть в половом контакте после операции
Да, в половой контакт после операции можно вступать через месяц. Ну, скажем так, примерно, да. Опять-таки от возможностей, индивидуальных возможностей организма, да, всех по-разному все заживает, ну, где-то в среднем через месяц. Вот. Ну, вообще, эта операция, честно говоря, ну, вот такая очень интимная зона, да, и название такой интимная пластика. Может, возможно, многие просто стесняются задавать вопросы, да, какие-то. Желательно, конечно, приходить на консультацию, уже получить такую подробную, исчерпывающую консультацию на все вопросы. Лабиопластику кто делает? Лабиопластику делает у нас специалист по интимной пластике, то есть специалист-гинеколог. Так, сейчас. Вреда же нет, то есть вреда нет, говорит? От лабиопластики? Вопрос. Нет, ну, в целом... Ну да, мы этот вопрос затрагивали. Вообще все операции несут в себе какой-то риск. Мы не можем давать никаких гарантий на то, что вот мы сделаем, и все у вас будет великолепно, прекрасно, потому что организм у всех разный. Возможно, потребуются какие-то корректирующие операции, возможно, какие-то осложнения во время операции будут. Это организм, это живой человек, поэтому... Но в то же время мы не можем сказать, что это вредная, ужасная операция, что там после нее будут какие-то осложнения. Приходите на консультацию к специалисту. Если вы доверитесь этому специалисту, тогда, пожалуйста, приходите на операцию. Тут не могут понять, мужчинам или женщинам, то есть интимпластика? Пока мы делаем интимную пластику только женщинам. Хотя мужчины тоже очень много спрашивают. Ну, вот пока у нас только женская интимная пластика. Еще доктор мужчина или женщина? Доктор у нас женщина, потому что, ну, таков у нас менталитет, что мы больше доверяем женщинам. Где обучали специалисты и стаж работы? По каким критериям отобрали специалистов? Стаж работы более 15 лет, 15-20 лет. По каким критериям? Во-первых, специалист грамотный, да, я вам сразу скажу, как такой же специалист, допустим, специалиста выбирала я сама, и я знаю, что это очень грамотный врач, и с многолетним стажем именно работы в гинекологии. Да, в гинекологии, там, где был большой поток пациентов, и причем за рубежом. Угу. А спрашивают еще, рожать можно после интимной пластики? После интимной пластики рожать можно, допустим, после вагинопластики можно рожать через полгода. Угу. Только путем кесарево сечения. Тут спрашивают, как зовут специалиста. Ну, как зовут специалиста? Мы вообще имена хирургов стараемся не раскрывать. Ни пластических, ни флебологов, никого. Потому что то есть мы не выделяем кого-то конкретного специалиста. Вы приходите в клинику, заходите к специалисту, он показывает портфолио работ своих, допустим, пластический хирург. Вы разговариваете с человеком. Если вы уже доверитесь в такой интимной беседе с ним, да, тет-а-тет, то я считаю, что тогда стоит довериться сделать операцию. По поводу удаления биша тоже спрашивают, сколько стоит? Удаление биша стоит 12 часов. Кстати, скоро, наверное, мы сделаем прямой эфир по поводу удаления биша, потому что тоже очень много вопросов. И по димплектомии, потому что тоже такая операция немножко коварная. Расскажем тонкости, подводные камни, нюансы. Будет сидеть рядом пластический хирург, вы его можете своими вопросами атаковать. Вот. Сегодня не пришел специалист, но в следующий раз думаю, что обязательно вы можете все вопросы задать. Тут насчет бородавок, удаления на половом органе делаете ли? Делаем без проблем, приходите. Потому что там нужно смотреть, какие бородавки. Так, после операции лабиопластики можно рожать только с помощью кесарева? Вот это я не могу сказать. Наверное, мы проконсультируемся с врачом. Так, было папилломавирус удаляете? Папилломавирус удаляем, папилломы, наверное, да, имеет в виду? Да, удаляем. Удаляем и на половых органах, мы удаляем моллюски, папилломы, кандиломы. Ну, это уже к нам, к дерматологам, к венерологам. Тут часто спрашивают, когда отходят синяки после блефаропластики? В течение недели. Тоже в зависимости от кожи, да.
Рубцы остаются после блефаропластики? Тоже зависит от кожи. Если кожа склонна к рубцеванию, то возможно. Мгм. А какие анализы нужно сдать на блефаропластику? Общий анализ крови, кровь на ВИЧ, кровь на силотонис, кровь на вирусные гепатиты Б и С. Мгм. Хорошо. Я думаю, что эфир по блефаропластике мы сделаем обязательно, да? Отдельно. Да, отдельно. Я вам даже обещаю, что на следующей неделе будет эфир по блефаропластике и один эфир по удалению комков БИШ и интипроктомии. Вот. И эфир по интимной пластике. Друзья, мы будем все время выкладывать в Инстаграм наши новости. Заходите на наш сайт sagambayeva.com, там тоже у нас постоянно новости и акции. Наша страничка в Фейсбуке, в Одноклассниках, в Инстаграм. Подписывайтесь к нам в группы. У нас очень много нового, у нас постоянно какие-то скидки, акции, дисконтики. Мы будем сайт радовать. заходите. Да, на сайт заходите. Мы очень лояльны к нашим клиентам. У нас постоянно какие-то подарки, какие-то акции, поэтому мы будем всех вас рады видеть у нас в клинике. И по интимной пластике обязательно проведем еще один такой вот насыщенный эфир.